Постріл буває різним. Деколи буває постріл 203-го калібру. Робота цих хлопців неоціненна. Внесок, який боги, вони зробили для перемоги, для вибиття ворогів з Київщини, з Харківщини і скільки вони поклали москалів на Бахмуті, перерахувати неможливо. Піон 203-го калібру. Михайло Вітаю, Вітаю. Як ти? Чудово. Чудово. Як відчувати себе винищувачем окупантів? З гордістю ношу це звання і вижу, що все було зроблено не зря. Як тільки починалося все, нам дали наказ, так скажімо, їхати обороняти столицю. От ми якраз зараз на Троєщині. я так розумію, десь тут. Все да, здесь и все починалось. начиналось да? ночь, едем по холодине, то есть своим маршем мы ехали более, ну, много, не будем уточнять километраж, но ехали, нам сказали, что постоим, возможно, не будет ни, ну, войны, все договорятся, но <laughs> произошло, как произошло. Получается, заехали мы на один из районов Троещины, стали, разложились и все равно ну, не верили в это. Вот, ну, не было такого, что вот сейчас начнется война. А когда начали летать ракеты, и пришлось, так скажем, уже работать, мы поняли, что от нас многое зависит. То есть, если не мы и другие подразделы, Киев мы не обороним. И как-то все дружно стали и начали заниматься своим делом. Тогда еще ну, мало кто умел воевать. Мы поприходили нам по 20, от 20, был даже парень ему 19, по-моему, было. А потом уже к нам присоединились мобилизированные, когда люди ну, хотели помочь, скажем, стране, армии своей защитить нашу страну. Да, и ты сам родом с Донецкой области. Да, правильно? Сам с Донецкой области. Это была сильная мотивация, когда с 2014 -го года все начиналось. Мне тогда было 14 лет. Я все это видел, как поднимались флаги, полу, полутряпки какие-то поднимались над нашими городами, как все это горело. И это сыграло очень большую мотивацию. Вот, когда вы работали в, в, Киеве, вы работали куда? На Броварский напрямок, вы не помните? Вот та большая колонна, которую мы все видели в Богданевке, я не помню, она как раз была уничтожена пионами, да? Очень много потерь ждали, голова колонны попала в засаду, командир полка погиб. Подключились все пионы, у нас на тот момент с того направления работало семь пионов. И мы работали одновременно, ну, то есть не спали, там было у нас по 10-15 по минут отдохнуть просто, мы не могли, по 4 дня не, ну, не снималась обувь, то есть где воевали, там быстро пытались поесть, потому что колонна двигалась, и нам надо было ее быстро уничтожать, чтобы, так скажем, не произошло горя. Вот сада как мы все видели, как стоять, так Да. Декілька, да. І... да. 333. 333. Это іменно те моменти були. 333. Поки ми формували ТРО і будували блокпости, ми насправді в той момент знищували ворога, який хотів взяти Київ у кільце. Не тільки ж ми, так скажем, були знаменитими в цьому плані. Тогда всі пам'ятають ці легендарні байрактари. Мы должны были ее уничтожить полностью. А так как пион, ну, сам видел, как он долго наводится, то есть у него же башня не крутится, ствол там. То есть мы так, ну, не могли ее поймать. А байрактары нам, то есть они ее остановили, ударили по голове колонны. да? И, да, ну, и в середину. И она зупинялась. Да, она остановилась. И кацапы сдурели. Начали, <laughs> как нам рассказывали разведчики, тоже гур. Они же снимали, все смотрели. И как они начали все разбегаться, бросать технику. И уже началась наша работа. То есть тогда комбат... Вышел парадейки, говорит, все, пацаны, время не отдыхать. Мы ж все перепуганы, к нам подъезжают коровы. Ну, коровы машина для подвоза быка. То есть приезжают коровы. А... Сколько? Боекомплект Пиона это 40 снарядов. Вот мы за тот месяц Киева, как нам сказали, выпустили 6000 снарядов. По рапорту працювали. Да, по цим вертольотам. Mm, коли yeah, yeah. це от е, були групи, які, по суті, мали завдання захоплювати адміністративні будівлі, yeah. тобто робити сам переворот і зміну державної влади. І насправді тоді ну, це були елітні війська московитів, ну, тобто самі елітні, і вони всі, ми знаємо, поховані в гастобілі. Ну, як Говорить, де висадились, там і лягли. Давай, давай, парні! Да, Там да, да, тоже всі боялися сильно так, ну, Нам же всю жизнь розказували, що це втора армія міра, їхнє можливо победить, а ми так смотримо, а ми а можемо отримати. Їх дуже багато, міцна економіка. І бач, війна вже повно, повномасштабна yeah. два роки продовжується, а загалом 10 років у них вистачає. Снарядів вистачає ну, економічної підтримки і людського ресурсу Лізуть, лезуть, лізуть і лізуть. Да, помню момент, коли розвідка знайшла або склад, де вони сиділи, і по інформації, що там ну, находилось около 100 человек. То есть, іли вони там прятались, або БК хранили, не знаю. І ми почали по ним працювати. Тобто, по-моєму, я і другой командир там красный. То есть мы начали работать по ним. И мы видим, как мы начинаем уничтожать этот склад их. Они разбегаются в посадку, проходит минута, они сбегаются обратно. Мы еще раз туда. Они опять разбегаются и сбегаются. То есть Наскільки ідіотське у них командування возвращайтесь туди, де вас обстріляли. Де вже пристріляли. Да, тобто ми просто ждали, коли вони будуть возвращаться, і ми будемо їх просто критичні. Як працює безпосередньо громада? Скільки людей треба, які там додаткові засоби? Почнемо э... з екіпажу, Екіпаж складає, оставляє. Ну, по всі армійці говорять, як пише книжка, це сім осіб. должно быть. У нас были и тяжелые времена, когда было всего лишь 4 человека, и мехводы грузили снаряды, и все нам помогали. И я грузил снаряды. <laughs> а потом, когда уже людей начали, ну, люди увидели, что мы можем сделать оборону нашей страны и не дать этим полулюдям нанести нам ущерб, люди начали идти в армию, І у нас поповнявся коллектив, батарея становилась більше. І вже у нас було 7 человек на пушке. То есть это командир, наводчик, механик водитель, заряжающий, то есть зарядний, снарядний і замковий. Макс це механік водитель, так? Да? Да. Так. Да. Да, ну, як общий такой. Разом під обстрілом <laughs> сиділи, разом да. працювали, разом знищували окупантів. Страшно бувало, от, от ну, ми знаємо, що тобто, ну, піхота це в, в одна історія, арта да? зовсім інша історія. Розкажи, як, е, ну, коли буває страшно в арті? В арті страх, він, так скажем, неосознаності. От в піхоті, в штурмовиках, я зна, ну, знаю много у мене друзей. То есть они знают, где враг и откуда он будет стрелять. А мы не знаем этого совсем. То есть откуда по нам прилетит. По нам может отработать как какая-то авиабомба. То есть и такая жарта. Мне мы... на 40 да, километров. Да? Которая летит на 40 километров, или какая-то РСЗО. Мы просто не знаем, откуда у нас к нам прилетит. Мы не слышим выхода, так как уже все сами контужены от этих мощных взрывов. Сто відсотків. Глуховати, да, контужени. Колони прямували тоді, як з Білорусі ми пам'ятаємо, з Чорнобиля. Да, вони спускалися, і коли була, от якраз ми згадували сьогодні Гастоміль, де була висадка гелікоптерів. Але ж ну, і колони йшли, які прийшли туди вже до Бучі, де почали їх зупиняти на рубежі рубіжірпіня. Самовпевнені московити, які думають, чих їх тут чекають, чи тут чи Ленін все це придумав, розумієш? хотели взять Киев за три дня. Они же реально ехали там с парадной формой. И... Да, они, ну, как рассказывали те, кто уже зачищали, так скажем, остатки их, что у некоторых даже вот в технике, в танках, в каких-то машинах и кителя находили. То есть они ехали с определенной целью, как или по парадам пройти. Зачем такие тоже, вот, ну, вот колонна это которая шла, сколько она, с чем-то километров было, то есть, ну, они ехали колонной, и нам же поэтому и сказали, то есть, важное вот это почему именно Буча, ой, Буча, Троещина, то есть, они ехали с этой стороны и и у них прямая дорога заход в Киев через Троещину, прямая трасса к центру города. Из-за этого мы и стали здесь на этом легендарном районе, что весь Киев гудел этим, что мы и некоторые, так скажем, политики рассказали, где мы стоим. Мы тут задержались недолго, или три, или четыре дня. Именно на этом районе мы были. В связи с тем, чтобы сообщили про да. ваше местонахождение. Да, именно до конкретики. <laughs> Дякуем Виталику Кличку. Потом мы переместились после этой информации. Нам сказали ехать в село Вишневе. Мы там очень долго также, только уже на другое направление, били. Простояли мы там месяц на одной позиции. Для нас это было очень страшно. Вот ты спрашивал за страх. Вот, вот это было, наверное, из Киева самое страшное. Долго знаходитесь в одном, одном месте, месте да. да. То есть жили мы в палаточках, то есть волонтеры помогали. Многие приезжали и кормили нас, и сигареты, так как без этого тяжко. Начало все мы помним, что не так много было выделено на армию, и люди помогали, обычные приезжали, там блоки сигарет, какие-то блинчики даже готовили. Ну, то есть такое домашняя еда, которая очень сильно в тот момент не хватало. И поддержка и морального, и благоудуха да. я как бы заляла бы. працювати гарно і усвідомлювати, що, ну, ось якраз заради чого, да. заради чого ризикую життям, заради цього працюєш на повну і заради чого ти Чувствували хорошу підтримку, да, і це дало свої плоди. Тобто, коли люди в вас не вірять, то і як-то нет стимулу. А коли нам привозили детки маленькие, там рисуночки какие-то свои, или у нас на флагах расписывались, говорили спасибо. То есть это давало определенный стимул защищать и действовать. После Киева был, так скажем, подготовка к контрнаступу Харькова. Пробыли мы там пару месяцев, и остались несколько наших пионов, так как такое большое количество это, во-первых, опасно держать, и мы же не могли разорваться, мы знали, что в тот момент и на Донбассе идет какие-то наступления со стороны Кацапов, и Херсон еще тогда был в оккупации. И то есть нас распределили на все направления. В Харькове было, вот, в Харькове было страшно. Так как они там уже более-менее были подготовлены. То есть уже прошло на тот момент 3-4 месяца полномасштабной. И они уже как-то были подготовлены, уже какие-то технику свою получше сюда попривозили, которая ну, оказалась разбитой в следующем моменте. Тогда было страшно. Тогда они нас и, и могли найти и попадали, и находили, то есть и наши пионы страдали, и людей трехсотило. Но все равно моральный дух даже в Харькове у нас не падал. Мы знали, что кроме нас никто этого не сделает. Если мы опустим руки, то и люди опустят руки, и увидят, что армия их не поддерживает, не, не может за них постоять. Я сгадал ее видео, Яке там подивилося декілька десятків мільйонів людей. Да? За батю від хорта кабачок заряжений. Да? Пам'ятаєш твої слова? За батю від хорта кабачок заряжений. Гармата! Це ж якраз ми тоді приймали участь в боях в. На безім'янному Бобровому куті, сухому Ставку. це Новокоховський напрямок був, і тоді загинув Батя. І оце от, е, знак пошани до нього, пам'ятаєш, втулілі в московитам за якраз події-контрнаступу, контр, завдяки ми змогли відбити частину як, майже всю Харківщину і частину Херсонської області. Е, Згадаючи уже Донбас, где мы и разом работали, и это видео писали, расскажи про Донбасс, познакомились, да. Ну, Донбас для меня это дом. То есть, я… На Донбассе воевать для меня это, ну, как честь, так как там мои родители, брат, семья, ну, наши люди везде, конечно, но… Вот для меня на Донбассе было самоуважительно воевать, так как я защищаю не только страну, но и свой родной дом. И видел, как ранее говорили, что с 14-го это все началось. Это даже определенная как бы была цель, то есть воевать на Донбассе. Мы были в разных направлениях, стояли по Донбассу, так как и тогда помним, и Солидар был. Там мы стояли, защищали город. Потом началось Бахмутское направление. Там самодольше дольше было, что мы простояли. Когда они уже начали идти в наступление, мы немного отодвинулись. Там, где уже и ты приезжал с нами воевать. Это Клещеевка, Ступочки, за те населенные пункты, была война. Тогда было как-то уже не ну не страшно, а уже привычно было. Вот уже не чувствовалось вот этого, знаешь, сейчас кацапы вот нас разъебут там, ну такого уже не было. Мы знали, что мы мы сможем, мы выстоим и не, не обращали уже внимание на то, как Там, в окопі спиш, дощ пройшов, ти весь мокрий, у тебе нечого пірятися. Поначалу це було тяжело морально. То есть, а потім вже ну, ну, мокрий, мокрий, живой зато. А отраз з тих подій, коли захищав свій дім, коли воював на Донбасі, які були найцікавіші от моменти, най найжирніші цілі, знаєш, там, які насправді пришвидшили перемогу. І... Знищили московити, или там ВК, или там то бурки, там ну, можно да, Но это самое приятное, так скажем, в войне видеть то, что ты уничтожаешь какую-то очень жирную цель. Помню был момент, что нам показывали видос с этого, и он в ТикТоке даже где-то есть, там где наша разведка заметила такой какой-то маленький складик, то есть ну, ничем не примечательный, и туда заехала. БМП. Но ну, мы ее взяли как цель, но не как основную. Но при, попа при попадании тогда мы еще попали, по-моему, с первого снаряда. То есть корректировку нам дали обалденную. И попали с первого снаряда в этот склад. И оказалось, что там было очень много БК. То есть разорвало настолько, что там не осталось даже стен. Мы знаем, что Пидором подвозят эшелонами технику. Были такие цели, как эшелоны Класс. с техникой, да, которая больше не будет бить по нашим пацанам, по нашим родным. А в основном у нас цели это склады, потому что снаряд у нас весит 136 килограмм, и бить по пехоте таким крупным орудием я не вижу смысла когда есть разлет осколков но теми же двумя снарядами мы можем развалить склад с быка в котором окажется или будут просто они спать то есть цель пиона это были Не, ну, крупные то 100% таймер я выставил 56 секунд у вас кацапы будет новый фарш Насправді да, дієва зброя і насправді її не по піхоті працювати. Скажи, а от наскільки насправді вона дієва, Як, з якою дальністю найбільше працювали, чи можливо зараз та зброя, яка надходить з заходу і партнерів, чи є вона ну, дотичною, чи вона ну, повністю заміняє? Ну, см... да. піон старе орудія. У мене, наприклад, крайній був. 1979 -го года выпуска. То есть, это еще кацапские. Э, орудие, оно очень эффективное, так скажем, из-за того, что дальность его большая, максимальная дальность, с которой я именно стрелял, это 37,5 километров. А взагалі стреляет? Вообще, есть такие снаряды, ранее они существовали, активно-реактивные. То есть, это уже с каким-то, так скажем. да, он, он летит на 47 километров. Ага. Но так как ну, на нас их нету. И как я читал, что сильно много этими снарядами не постреляешь, так как износ ствола идет. И ты также видел, как у нас стволы отлетают. Саш, ты тики уехал, тики-тики, как вовремя! Саня, ты только что ехал <свист> <да. свист> на 50 метров, да? Да. Диву? Улетел в ствол из-за того, что просто техника уже не вывозит, так как она старая. То есть настрел у пушек большой, постоянно активная работа, ствол нагревается. Вот то, что нам Запад передает, то, что я лично видел, это крабы, это панцирь гаубицы Да, там не такой калибр, там 155 и другие калибры. Они эффективнее из-за того, что скорости у них больше. То перезарядка, есть, да? Что -то да, перезарядка. перезарядка. Отлично, да, тот, или... да, то есть все как-то уже модифицировано. Нет такого, что я там с листочком возле пиона стою, записываю, что мне надо. Там все в компьютере вбил, выстрел, уехал. То есть сам ты знаешь, что пион, он медленный. Да. То есть из-за его габаритов, из-за... Да, цей, пока разложились, залежать, пока там. навелись, да, это очень долго, и поэтому западное оружие нам превосходит в том по скорости, по эффективности. Также в западных есть эти активно-реактивные скалибуры. мы знаем, которые они точные, ну, то есть там пару метров он может не попасть в цель. Поэтому намного лучше. И самое важное в войне это БК. То есть его уже просто нету для пионов. То есть может где-то там остался какой-то резерв, но понятно, что без снарядов и пион не нужен. Скажи, чтоб ты хотел бы передать тем, кто вот после 10 лет войны, после двух лет полномасштабного вторгнення Може вже вирізати цей час, як ти сам казав. Може вже е, ну, став чоловіком і також бажає долучитися до сил оборони і так само круто, як ти, знищувати ворога. На війні ти ну, становишся мужчиною. Пусть які б це слова не були, знаєш, як пафосні. Но вот за несколько лет, что я уже сколько в этой сфере, то есть мне многие говорят, что я возмужал, я то есть стал как-то более взрослым, более сконцентрированным на чем-то, правильные решения принимать начал. Ну, то есть, как это даже не знаю объяснить, оно, ты становишься мужиком просто. Так как вот война началась в 14-м, мне было 14, вот прошло ровно 10 лет, вчера день рождения было. 24 года, вот за 10 лет можно вырасти и стать мужчиной, и чтобы семья с тобой гордилась, страна с тобой гордилась. В данный момент мы все пишем историю новую. Если все будут вот так, та да, это не моя война, я не умею воевать или я не обучен. Я пришел тоже необученным, то есть я по профессии агроном, да, тоже как бы в данный момент на тракторе ездил. Но ты можешь стать таким профессионалом, как мы сейчас видим, что пацаны по 25, по 22 года становятся командирами подразделений и довольно-таки хорошо управляют людьми и на тебе появляется ответственность хорошая. То есть, когда ты воюешь, ты видишь, что ты сделал что-то весомое для страны, и на тебе какая-то уже ответственность лежит. Я же говорю, становись мужиком. Дякую, Михайло. Рад да. тебя видеть. Да.